просто вы слышали, да, вот несколько дней у меня кашель. Первый день, буквально первый день семинара, ни с того ни с сего вдруг началась эта простуда, ниоткуда взявшись. Я понимаю, что это просто конкретные дьявольские атаки были в плане моего здоровья. Вот. Первый день как-то очень все быстро, потому что первый день у меня началось першение, начались сильнейшие боли в горле. У меня сразу же мысли: да подожди ты, какое там тебе служение исцеления? Без служения исцеления нормально дома отлежишься. Нет, мы собрались с мужем, поехали. Вчера сильнейший кашель, и кашляю, и пыталась так, чтобы вы поменьше на меня внимания обращали. К вечеру поднялась температура. И сегодня я себя замечательно чувствую, и я так понимаю, что уже остатки только остались.